Сейчас, Вась, я разойдусь и, короче, на 2 часа лекцию по основам кровельного искусства забабахаю, а мы потом замучаемся комментарии читать о том, какие мы лохи. Нифига мы в крышах не понимаем, и вообще сделать надо было это как-то по-другому. Но ладно, поехали снимать кино, а то сейчас я разойдусь. Разговор у нас сегодня о том, что если у вас проблемы с головой, то это плохо, у меня их пока нету, а если у вас проблемы с крышей, то это еще хуже. Моя проблема с крышей составляет как минимум 15 тысяч квадратных метров на сегодняшний день, и решать ее я пытаюсь постепенно. Проблема больших кровельных площадей, кроме того, что это очень трудоемкий процесс это все переделать, проблема еще в том, что все эти плоскости имеют свойство гулять. То есть, чем больше поверхность, тем больше ее тепловые расширения и прочие неприятные вещи. Конструкции гуляют, поэтому всегда в длинных или в больших сооружениях есть компенсационные так называемые швы, которые позволяют конструкциям двигаться друг относительно друга при перепадах температур, сезонных колебаниях почвы, землетрясениях и прочих вещах. Вероятно, что когда-то на вот этих цехах такие швы были, но последующие поколения строителей, которые про это не слышали, фигачили прямо поверху многие-многие слои наплавляйки и прочего. Конечно, все эти швы просто наглухо заклеены, и где они, я сейчас не найду. Поэтому, что мы имеем? Вот эти все площади постоянно шевелятся, и мы периодически получаем протечки на крыше. Какие-то из них возникают летом, какие-то зимой. То есть вроде эта крыша в прошлом году, кусками, частями ремонтировалась, и я был уверен, что на какое-то время хватит. Но уже летом пошли новые протечки, я вот сейчас прошел, в некоторых местах утеплитель уже намок. О чем я хочу сказать? О том, что мы снова полезли на крышу. Как бы мне этого не хотелось, как бы я не хотел тратить сюда деньги, а деньги сюда нужны космические, чтобы это действительно отремонтировать хорошо, я полез снова на крышу. За моей спиной вот там вот происходит сейчас ремонт первого из 2 световых фонарей, вокруг которых было сломано много копий. Мне предлагалось их снести, полностью заклеить и положиться на светодиодное освещение внутри. Были варианты сделать из них теплицы. Вариантов было, короче, множество. По факту пришли, наверное, к оптимальному для меня, по крайней мере, варианту. Мы сейчас делаем поверх, прямо не трогая старое покрытие, прогоняем вот так, выравниваем обрешетку. Сухой антисептированный брусок. Дальше поднимаем сюда установку для нанесения пенополиуретана. Прогоняем примерно 3-5 сантиметров жесткой пены, плотность с закрытой ячейкой. И куплен профлист лежит, соответственно, сразу без всяких пленок. Противоконденсатах не нужны они там совсем. Длина ската небольшая, продуваться он будет хорошо. Пена воду не впитывает, поэтому пленки отставить не нужны. Просто зашиваем это все профлистом. Торец над окнами, естественно, мы просто окна затянем пленкой, просто задуваем все это пеной, делаем своеобразный подкос, увидите в процессе. И я забуду про вот эти 2 источника проблем. Они не источник протечек, но это источник конденсата, потому что металл над окнами сквозной промерзает и конденсирует с той стороны, соответственно, там уже порыжела краска, которую мы красили в прошлом году всего, да. И это огромный источник тепловых потерь в зиму, которую я надеюсь сейчас победить. Дальше, я говорил, что вот здесь вот мембранная кровля должна быть. И ходил летом, думал, что, наверное, нет, блин, так дорого, там, не помню, 4 миллиона, что ли. Сейчас прошелся и смотрю, что, видимо, да, потому что сварочный цех будет у меня мерзнуть, и будет дальше все это плесневеть, набираться водой. Наверное, надо взяться как-то и все-таки эту мембрану здесь сделать. Появились у меня очень интересные варианты по поводу вот тут вот дальнейшего развития цехов. Я сейчас их провентилирую, и если это действительно возможно, а я думаю, что технически возможно, то у меня будет очень прикольный вариант, как перекрывать пролеты между цехами. Это прям такой определенный цирк у меня будет. Такого, наверное, никто не делал. Я буду, может быть, первый. Поэтому об этом в следующем видео расскажу, когда у меня будет четкая информация, что да, это технически возможно. А сейчас мы просто занимаемся тем, что решили вот, наконец, сделать 2 светонесущих коробок, как только можно не называть, и сделать их так, чтобы уже больше про них не вспоминать просто никогда. И вот это сейчас на ваших экранах.
Вот это место поближе. Торец неутепленный, то есть вот металл, который конденсирует туда внутрь. Вот торец плиты, покрытие, которое тоже тонкостенное, естественно, ну там вот столько бетона, туда все у нас конденсирует, а оттуда, естественно, тепло. Изначально я хотел вот эти вот гнилые свесы все просто болгаркой, топором рубить, резать, но ребята правильно меня отговорили, говорят, ну мы получим здесь 5 тонн мусора на крыше, который тоже надо будет собирать, плюс это начнет падать, еще попортим вот это покрытие. В итоге мы решили это все подвернуть, просто наглухо вот это все запенить и подшиться. Вот уголки уже приварены, подошьемся прямо вот сюда к окну, и это все похороним. Археологи, которые будут раскапывать этот завод лет через 300, найдут это и скажут, нихера себе, древние строители сэкономили, поленились. Ну, так и есть, потому что внутри это никто не увидит, мешать это не будет, гнить тут уже нечему, все, что могло, все сгнило. В состоянии там залитым плотной пеной, пенобетон, и вот это все будет стоять еще долго-долго-долго. Нет вариантов, иначе все это очень геморройно. Уж простите, вот тут вот я чуть-чуть сэкономлю. Помните недавнее короткое видео мы выкладывали с тем, что вот тут вот можно было плавать, в принципе, или на байдарке кататься. Ну что, кто как проверяет крыши на герметичность, а у нас вот такой вот способ. Нравится? Можно даже на лодке плавать. На самом деле это все очень просто. Просто внутренние водостоки, приемные воронки надо периодически чистить от листвы. Иначе однажды после дождичка в четверг можно увидеть вот такую вот интересную картину. Здесь скопилось там порядка сотни тонн воды на кровле. И это все почему? Потому что мы имеем на крыше определенный бардак, хотя вроде бы в прошлом году мы ее чистили под осень. Вот эта воронка, одна из нескольких, в которых была вода. Вот, собственно, я пришел, ну, просил же почистить, да? Ну, конечно нет. Конечно, она вся забита наглухо. Стоит новая воронка с подогревом. Но в очередной дождь опять тут будет лужа. А мы потом опять удивляемся, что эта крыша, которая вот здесь течь вроде никак не может, опять потекла. Ну, конечно, если здесь 100 тонн воды, ну вот в этом месте глубина сантиметров 70-80, реально плавать можно. Ну, явно она где-то найдет дырку. Поэтому, ребята, чистим крыши. Если у вас водосточка внутренняя, то обслуживание регулярное. Несколько раз в год надо не лениться, залезать на ваши чертовы крыши. Эх, как я завидую Таиланду и вообще южным странам, которым не надо утеплять кровли, которые делают их однослойными. Профлист снизу подклеенный просто фольгированным тоненьким изолятором, чтобы от крыши не пекло, и все. Не нужна нам им ни теплоизоляция, ни толстые стены, ни подъемно-секционные ворота. Надо переводить производство на юга. А то на севере слишком дорого это все обходится и слишком геморройно. Предложите мне локацию где-нибудь во Вьетнаме, перевезу завод туда. Сегодня у нас день города, выходной, отличная погода, и Технодром является спонсором большого заплыва на Сапах. Костюмированный заплыв, конкурс костюмов. И сейчас состоится заплыв по реке Великой и Пскове на несколько часов на Сапах. Мы командой завода, командой русских машин и командой Технодрома, командой Тактик участвуем в этом мероприятии.
Ну мокрые, но не сломлены. В течение последних нескольких лет мы очень много экспериментировали. Мы перепробовали все возможные варианты трансмиссий, двигателей. Мы перепробовали кучу вариантов дисков, колес, приводов и всего прочего. В течение всех этих лет я беспорядочно скупал все подряд, все, что мог найти на рынке. Все мосты, все полуоси, любые двигатели, все, что мне попадалось, все попадало ко мне, попадало в руки экспериментальщиков, агрегатчиков, а потом оседало на складе. И тут мы взялись делать ревизию. И я, к своему удивлению, помните историю, когда АвтоВАЗ недавно нашел там 1000 или 10 тысяч автоматических коробок на складе? Ну так вот, я по этой же схеме поискал немножко у себя на складе, и, поверьте, нашел много всего интересного. На сегодняшний день, с учетом того, что мне это не нужно, мы это уже не используем, для нас это пройденный этап, то есть мы от многих вещей отказались, какие-то переросли, какие-то нам просто не пригодились, но у меня на складе накопилось огромное количество запчастей, двигателей и других разных агрегатов. И сейчас я хочу предложить всем, кто занимается либо вездеходостроением, либо имеет автомобили этих марок, которые мы сейчас озвучим, предложить это все купить. То есть я хочу от этого всего избавиться, поэтому в конце этого видео в описании будет приложен список этого всего оборудования. То есть там будут, что это, цена ориентировочная. То есть цену мы поставим такую, какая нам видится логичной на сегодняшний день. Если у вас будут предложения, особенно если будут это оптовые предложения, мы готовы рассмотреть. То есть я обращаюсь к производителям вездеходов и к самоделкиным, и просто к тем, кто хочет купить запчасти, которые ему подойдут, например, для Нивы или для УАЗика. То есть сейчас я покажу то, что у нас есть, а список этого всего будет прикреплен внизу в описании. То есть переходите по ссылочке, вам откроется табличка, в которой все будет, может быть, даже с фотографиями. Итак, поехали. Что же у нас есть вкусного? Вот здесь лежит много всего. Начиная от того, что мы начинали, первые наши мосты были от классики, от Нивы, то есть вот здесь редуктора от Жигулей, от классических, от Копейки, насколько я понимаю. Вот коробочка нераспакованная, разгруженные полуоси для Нивы, 24 шлица. Может быть, ломолес. Они, по-моему, используют эти мосты. Для них же вот у меня лежит целая куча нивовских мостов, новых, частично со срезанными кронштейнами, частично прямо вообще еще с упаковки. Лежат привода восьмерочные, новые в упаковке, пожалуйста. Фольксвагеновский привод, не знаю, что он тут делает, не могу сказать, но он есть. Дальше. У нас полным-полно полуосей, обычных, стандартных полуосей на УАЗ мосты Спайсер. Пожалуйста, они новые, мы их покупали, мы их не используем, соответственно, они у нас остаются, у нас их полно, можем предложить. Дальше. Одна еще интересная штука. Вот это. Это, кто следит за нашей историей, за нашим развитием, мы когда-то делали машины на моторах воздушного охлаждения, и, соответственно, у нас была проблема передачи крутящего момента от мотора к коробке. Вот, кстати, лежит коробка, пожалуйста, здесь есть и корпуса, есть коробки в сборе, мы их тоже сейчас не используем. Так вот, у нас сделано некоторое количество редукторов, которые позволяют передать момент от мотора воздушного охлаждения дальше прямо на коробку. Все эти редуктора прошли обкатку, редуктора высокого качества. В свое время мы долго над ними работали, убили кучу времени и денег на их производство, а сейчас они мертвым грузом лежат на складе. Поэтому кто производит вездеходы на воздушниках, могу предложить редуктора, давайте разговаривать. Опять-таки для самоделкиных это вообще идеальный вариант, потому что редуктор заводской, редуктор сделан качественно и он вечный. Так что для самодельщиков, пожалуйста. Редуктора, коробки или просто корпуса коробки грантовские, переднеприводного семейства
вот от них колокола лежат. Вот стоят моторы. Например, это литровый ланчин. Здесь Лифан на 760 кубиков. Здесь еще ланчин, тоже на 700, наверное, да, 760 кубиков. И вот они лежат еще в коробках. То есть все эти моторы новые, частично даже не распаковывались, просто давно лежат на складе. Сейчас ценный товар, поскольку, я так понимаю, с ними перебои. Дальше. Здесь же лежат УАЗовские главные пары 4.11. Здесь у меня лежит раздаточная коробка от 70-го БТРа. Наверное, редкая вещь сейчас. УАЗовская раздача, раздаточная коробка ГАЗ-66. Большинство из них у нас прошли как минимум ревизию, а частью, наверное, даже и обслужены. То есть это наши эксперименты. Эксперименты сейчас мне это не надо, поэтому мы продолжаем смотреть, что же у нас здесь еще интересного. Дальше. Мы много экспериментировали с мостами. Например, мосты газелевские. Вот у меня 4 штуки. Они, по-моему, 2 совсем новых, 2, наверное, бэушных восстановленных, пара 5125. Они полностью комплектные, то есть это вездеходчики или кому-то на газель. Вот, пожалуйста, мосты в сборе. Мы пробовали использовать бэушные японские мосты. Здесь мосты Пенин. Раз, два, 3 штуки вижу. Они вот частично разобраны, но вижу суппорта на них. Вижу дисковые тормоза частью барабаны. То есть 3 моста в рабочем состоянии пениновских у меня есть. Есть Волговский мост один. Мы его попробовали и поняли, что все-таки на Волге мы базироваться не будем. Вот он лежит, пожалуйста. Это хороший мост. Понятно, что новых их нету, но восстановленный нормальный мост работоспособный. Мост от Соболя, он же Баргузин. Это опять-таки ГАЗ. Это Нива, а, наверное, еще и... может быть и копейка. То есть частью вот даже с редукторами, вижу, к ним карданные валы лежат. Ну, собственно, чулки, вот куча, пожалуйста. Продолжаем на эту сторону. Мы используем сейчас активно моторы К6А. Некоторые моторы нам по разным причинам не подошли. Но вот их у меня скопилось какое-то количество. То есть двигатели контрактные, мы их не трогали. То есть так как они пришли с Японии, они в комплекте с коробками передач, с мозгами и так далее. Пожалуйста, кому интересно, смотрим список, звоним, обращаемся. Дальше. Здесь стоит Кубота 1,1 литра. То есть это, по-моему, 26, что ли, лошадиных сил. Дизельная Кубота, она бэушная, но восстановленная полностью. Соответственно, она полностью, считайте, гарантийная. Мы когда-то хотели ее внедрить в вездеход, не внедрили, мотор лежит, остался, жалко. Мотор абсолютно рабочий, подаете туда солярку, и он заводится. Дальше. В течение экспериментов наших с разными вариантами кресел у меня накопилось на складе полным-полно разных кресел, начиная от самых маленьких. Вот такого плана это складное креслице. Вот оно вот так вот складывается. Охотничье небольшое. То есть пачка таких кресел лежит. Лежит 40, по-моему, кресел. Это кресло Соболь. Не обязательно его ставить в вездеход. Мало ли у кого-то есть Соболь, кто хочет поменять кресла. Водительские кресла, у меня их целая куча. Автобусное кресло в таком исполнении. Автобусное кресло в исполнении люкс с 3-точечным ремнем, с регулируемой спинкой. Это классика, вечная семерка. Новые. Несколько штук у меня на складе, их до сих пор валяется. То есть все это последствия моей бурной деятельности и последствия того, что мы много-много-много всего попробовали, перебрали. Поэтому сейчас я чищу склады, а у вас появляется возможность купить это, ну, как минимум с хорошей скидкой, а где-то, может быть, и в полцены. Поэтому еще раз под видео ссылочка, переходите, смотрите. Там же будут координаты, куда звонить, писать. Мы все это готовы вам продать. Обращайтесь. Также есть еще диски. То есть вот там вот на заднем плане разного размера диски. Я уж не знаю, ну, наверное, мы их перемерим, напишем и сделаем фотографии, что это за диски. Это тоже диски для болотоходов. Жалко выкидывать в металлолом, поэтому готов их продать совсем по бросовой цене, чуть дороже металлолома. И у меня лежит 4 колеса белшиновских. Это на 900, они на дисках. То есть сразу под подкачку сделаны здесь выходы. Тоже эти 4 колеса, они абсолютно новые. То есть мы их купили, но так ни разу никуда и не ставили. Поэтому вот это все тоже туда же в продажу.
Знаете, что я понял за год, пока разбираюсь с этим заводом? Я понял одну интересную штуку, что вот этот вот всегда вопрос, строить ли новое или купить старое и его отремонтировать, для меня он воткнулся еще в одну интересную вещь, что вот на вот этом балансе на чашу того, что лучше строить новое, легла вот эта очередная куча мусора. То есть мы взяли сейчас очищать первый этаж этого здания, и вот это все сыпется и сыпется отсюда, тащится и тащится. То есть мы ломаем перегородки, мы вытаскиваем мусор, и это горы, горы, горы мусора. То есть это тысячи кубометров мусора, который копился здесь 50-60 лет, и теперь он мне весь достался, и теперь я не знаю, что с этим делать. Ну, понятно, что с этим делать, это теперь надо вывозить на свалку, но это вот как раз к вопросу о том, что иногда строить лучше новое, потому что там ты делаешь для себя, и там, по крайней мере, тебе в придачу не достается мусор. Зато, копаясь в мусоре, можно найти много интересных вещей. Например, вот здесь вот несколько ящиков, вот раз ящик, вот два, вот три, совершенно новые, что бы вы думали, противогазы. Ну вот абсолютно новенькие. Здесь их несколько ящиков, вот они с подсумками, все совершенно рабочие, вот они. Еще к ним сменные фильтры. Выкидывать жалко, может быть, кому-то нужно. Готов подарить сколько угодно, хоть целый ящик, кто там собрался с кем воевать. Противогазы мне не нужны, может быть, кому-то нужны. Пишите в комментариях, с удовольствием отправим, потому что выкинуть жалко. Задачу, которую мы перед собой сейчас ставим, освободить этот весь полностью пролет от всех перегородок, от всех наслоений и от всего, что здесь находится. То есть вот здесь стоят еще несколько барокамер, которые мы сейчас вот разбили перегородку, сможем наконец их погрузчиком нормально вывести. И будем ломать здесь все полностью до голых стен и оставим только несущие колонны, чтобы это получился нормальный полноценный цех. А здесь 900 квадратных метров, которые, в общем-то, надо использовать. Поэтому сейчас все ломаем, восстанавливаем, ремонтируем систему отопления, то есть она здесь есть, но она не работает. Слава богу, ворота у нас есть, кто-то уже их подпортил, чем-то зацепил, ну, как обычно все. То есть ворота вроде новые, но уже не новые. Вот такие дела. Ну вот так сегодня у нас происходит погрузка мусора. Преимущество большой и частично заброшенной территории в том, что можно какое-то время складировать мусор бытовой. Ну, естественно, это не пищевой мусор, это то, что у нас тут происходит, расчистка наших помещений и прочего, а потом вот так вот разово его вывозить на полигон. Куча нарастает достаточно большая, и вывозить ее можно только крупной техникой. Вот оттуда мы сюда двигаемся, весь мусор. Откуда? Вот от той стороны и сюда двигаемся. А, то есть собираемся, без да? перерыва. Я сказал, пока последняя машина не уедет. Целый день сегодня. И вчера целый день. Целый день это делаем. Тот же фундамент, например, там под забор. Что нам мешает эти балки отсюда выволочь? Вон они, раз, два, три, там и есть к чему вариться даже, там вон закладные есть. Нафиг нам заливаться под забор? Возьмем мы эти балки, вон, блоков навалом и закопаем под забор просто и все. Если что, занатеримся. Да, конечно, там нагрузки на забор 0. Итогом моих многомесячных изысканий, размышлений грустных на тему, что же, черт побери, мне делать с этой огромной крышей, и итогом того, что, помните, кто смотрит давно, что мы советовались с тем, какие варианты покрытия можно здесь предусмотреть, я для себя прихожу к выводу единственному, на мой взгляд, тому, что чтобы раз и не навсегда, а хотя бы надолго решить проблему вот этих огромных теплопотерь, протечек и всего прочего, ничего умнее мембранной кровли я не придумал. То есть вариант такой, что вот это все застилается толстым слоем пеноплекса, технониколя, либо чего-либо такого прочего, не впитывающего влагу утеплителя, и раскатывается, паяется полностью кровельный ковер.
кровельная мембрана хорошего качества. Эта мембрана тянется, эта мембрана хорошо переносит перепады температур, она фактически бесшовная. Это единственный вариант избежать протечек. То есть эта мембрана позволит шевелиться внутренним бетонным конструкциям, потому что она к ним не приклеивается, а свободно лежит под своим весом. Да? То есть она закрепляется только по краям специальными планками, а в середине просто лежит через слой уплотнителя, утеплителя и специальная подложка. То есть и она гуляет, живет своей жизнью отдельно от бетонных сооружений. Потому что пока мы будем продолжать вот это приклеивать к основанию, это будет все лопаться. Ничего с этим сделать нельзя. Такая кровля, она, естественно, стоит денег. Поэтому если есть производители вдруг, утеплителей или кровельных мембран, которые вдруг меня смотрят, я готов рассмотреть вопрос сотрудничества. То есть вы мне делаете скидку на материалы, а я вам делаю рекламу и подробно объясняю, как и это делается, как это делать правильно, как это делать технологично и почему делать надо именно так. Поэтому вот такое предложение. Если кто-то, мало ли, работает в крупных фирмах, производящих подобные вещи, то прошу, связывайтесь с нами, буду признателен. Мне бы хотелось, что если будет такая возможность мне помочь решить эту проблему раз и навсегда, то я буду очень признателен. Вот такая просьба. Обращайтесь.